Как добавлять звуковые эффекты в Reels? Сейчас расскажу, как это сделать. Заходим в CapCut и выбираем кадры, куда хотим добавить звук. Затем нажимаем на звук и выбираем эффекты. В CapCut есть огромная библиотека звуков, от смеха до звуков природы и различных переходов. Это именно то, что нужно для ваших креативных Reels. Выбираем звук, который нам понравился, и просто нажимаем на плюсик. Все, эффект добавлен. Не забудь сохранить видео, чтобы не потерять.